Ребята, всем привет, с вами Николь, и вы на канале Николь дома. Только мы едем не домой, а на отдых. Мы едем в Небук, на море, будем отдыхать, веселиться, загорать. Ну а вы это все увидите у себя перед глазами. Поддержите меня лайком. Это видео я снимала на протяжении 3 дней. Спасибо за внимание. Собрали уже вещи, сейчас приду вниз, еще внизу у нас вещи, везде вещи. Все вам покажу, ребят. Вот все. Это вот вещи тут. Евелине мы собираем отдельный чемодан, тут все, и пакет, и еще пакет, и еще кучу вещей. Евелина у нас самое главное, так сказать. Скажи всем привет! Привет! Сейчас пойдем с малявкой гулять, чпек. Вот, и тут мы еще накупили кучу всего. Сейчас сделаем маленький обзорчик. Но я показывать не буду, а покажу, сверху все, у нас там все чпек. Тут у нас всякие водички, напиточки. Тут газировочка моя любимая, папина любимая. Конечно же, наша любимая боржоми. Так, Липтон вообще супер. Тут у нас все вкусняшки, пюрешки, соки и так далее. Всем здорово. Лицо свое показывать не буду, а вот малявки буду. Ребята, я обулась. Это будет видео как бы 2 в 1, потому что я буду показывать, как мы едем, собираемся и приедем, собственно, и потом готовить вкусняшку. Малявка меня заставила на этом мотоцикле покататься вместе с ней, но пока она там идет, я попробую сама. Ой-ё, красота! Ёпти! Поехали! Нажимай на газ. Мы с вами готовим барашку, самую вкусную в мире барашку. Ребята, я уже проснулась, мы собираемся и уже едем наконец-таки. Взяли мой рюкзак, там все, там и маски, и книжки, и косметика, чего только нет, для меня не обязательно. Ну, это наш телефон. Сейчас поедем. Купили сосисоны, перекусываем. Ура! Мы подъезжаем, ребята! Девчули, а у нас ночевка.
We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. Like to see. Take my time, then take your clothes off one more time, maybe. Acting like you don't recall it, ain't impressing me. Didn't come to see your friends, I know you came for me. Like your dress, but you fit better in my wrinkled tee. We moved on to newer things, but we got history. Put my feelings all aside, don't know what to make it right. Pictures popping on my mind. All these occasions, let's work it out with me. I don't think it hurts to give another try. Don't be afraid, everything okay. Everybody wait for that day. I think we should stay at home and sing the song. You play the guitar, tomorrow has sprung. Enjoy the last day. We need to be brave. Drink wine and eat piece of cake. I'm still looking forward to Christmas Day. We can hold a party to celebrate with our best friend loves way. Maybe tomorrow is the end of day. Точили. What do we Мы do? тут делаем фото, но на другой телефон сейчас. Давай, давай. Пока. Ладно, не пока еще. Мы еще с вами не прощаемся. Сидите, сидят. Всем пока. Поэтому сейчас садись, закрывай глаза, у нас будет тихий час. Она уезжает, прощать. Сейчас поедем. Уезжаем, девочки. 6 часов ехать. Ну, точнее, 5 часов 57 минут. Вообще круто. Мы заехали, купили сэндвич с ветчиной и чипсики. Ну и мороженка с липтовым. 2,5 часа ехать. Ехали в наш родной дом. Ребята, что я вам хочу сказать? Отдохнули мы супер, встретились с лучшей подругой и купались на море. Нам очень понравилось и вообще очень понравилось. Поэтому мы вам советуем тоже приезжайте в этот отель. Ну, на этом было все. С вами была я, Николь, и вы были на канале Николь дома. Всем